Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы будем слушать новых исполнителей. По крайней мере, я таких не помню. Перед тем, как мы будем это слушать, напоминаю вам, что мы есть в Рутубе, что Максим просит вас, чтобы вы заходили на Дзен и подписывались. И ссылка будет под этим видео. А я вам напоминаю, что я есть в Литрес. Я написала книгу, которую хотела бы, чтобы вы почитали. Но если вы не хотите читать, то просто помогите мне ее распространить. Скачивайте, делитесь с друзьями, а лучше с родителями, потому что это, мне кажется, что эта книга ближе для них. Ну а сейчас Квик, Белик, Палагин и трек называется «Иногда». Иногда мне кажется, что ты меня не любишь. Проезжай мимо города, и ты меня забудешь. Чувства для тебя это весна. Иногда мне кажется, что ты меня не любишь. Проезжай мимо города, и ты меня забудешь. Чувства для тебя это весна. У нас на лицах глаза убийцы. Вопрос-ответ, мы на быстром блице. Вокруг нас дым, на твоих ресницах. Я потерял себя с тобой в этой большой столице. Но ты играешь чувствами других, пусть и в их близком. Ведь обожглась, когда позволила себе влюбиться. Со мной не выйдет так красиво солгать небылицы. Ведь я лежу насквозь, тебя разобрал по частицам. Мне не нужен просто кто-то, не нужна забота. Выключая разум, лишь режим автопилота. Тает снег и слезы остаются на банкнотах. Бьется, колотится, сердце наружу просится. Мне не нужен просто кто-то, не нужна забота. Выключая разум, лишь режим автопилота. Тает снег и слезы остаются на банкнотах. Бьется, колотится, сердце наружу просится. Иногда мне кажется, что ты меня не любишь. Проезжай мимо города, и ты меня забудешь. Чувства для тебя это весна. Иногда мне кажется, что ты меня не любишь. Проезжай мимо города, и ты меня забудешь. Чувства для тебя это весна. У нас на сердце заложили шрамы. Ты знаешь, что мы виноваты сами. Мене почуться стану сильніше. Серце вогні завжди б'ється чистіше. Іноді читаю переписки. Іноді ти в моїх мислях. Іще причини бути з тобою близько. Де ти далеко, а первым твоєм списке. Ложь, ссор, обіда. Телефон мій блок, я мимо. Ложь, ссор, обіда. Телефон мій блок, я мимо. Иногда мне кажется, что ты меня не любишь. Проезжай мимо города, и ты меня забудешь. Чувства для тебя это весна. Иногда мне кажется, что ты меня не любишь. Проезжай мимо города, и ты меня забудешь. Чувства для тебя это весна. Хорошая песенка, друзья мои. Я тут даже иногда поулыбалась. Потому что, ну, хорошая песенка. Ну, что я хочу сказать. Вот что мне понравилось, что мне не понравилось. Ну, вот как бы по тексту, да, все хорошо, все замечательно. Любовь была, завяли. Ну, и помидоры даже не вяли, все было хорошо. Мне, знаете, что не зашло? Мне не понравился мотивчик. Вот, особенно в припеве. Как-то вот припев вообще все испортил. По смыслу все хорошо, а с припевом не очень. Ну, жизненно, такая тема жизненная, все время про любовь. Вот. Но вот из-за того, что вот такая вот она была немножко спотыкачая, я бы на балл снизила эту, для этой песенки оценочку и поставила бы девяточку. Вот, а еще. Вот хорошо, когда все-таки, ну, эти тоже ребята такие постарше уже, поэтому про любовь поют. Ну, в последнее время я все время слушаю какие-то не очень, где не про любовь.
Вот, и поэтому хорошо, когда много есть душевных, хорошеньких песенок, и поэтому такая, значит, шкала резко-резко повышается вверх. Поэтому, друзья мои, любите друг друга, уважайте друг друга, слушайте, чувствуйте, и будет вам всем счастье. Всем пока!